Добрый вечер, друзья. Был собран мной боярышник в начале ноября. Вот как он выглядит. Очень мясистый внутри. Сейчас я его разломлю. Э, Вот смотрите, какая мякоть здесь. На вкус он достаточно сладкий, что говорит о том, что сахара в нем прилично находится. Некоторые ягодки, они даже лопаются, трескаются от этого сахара, который в них находится. Поэтому есть идея такая, сделать водку из боярышника. Посмотрим, что из этого получится. Частично ягодки я некоторые наберу и просто их в духовке посушу для для чая. Ну а так все остальное сделаем на водку. Вот, сейчас мы это все дело перемнем. То есть я перемну максимально это в мякоть, в труху. Ну вот так вот я наминаю непосредственно руками наш боярышник. Смотрите, он какой окрас дает рукам. Такой коричневый цвет. Такое ощущение, что что-то в нем по типу йода или каротина содержится в большом количестве. Вот полтазика уже нету. Теперь я это закидываю в чан и доведу до кипения, чтобы лишние бактерии все ушли. Вот. Буквально как только закипит, так все будем сливать и добавлять дрожжей. Ну что ж, друзья, получилось около 20 литров браги. Бродила она где-то дней 10 у меня. Вот уже все в кубе залито. Специально я оставил чуть-чуть вот такого прозрачного лимонного цвета, лимонно-желтого она получилась. Перегонять будем по обычной методике на моем миджете. Дважды перегоним с разделением фракций. Ну и посмотрим, что из этого получится. Ну что ж, друзья, мы на последнем этапе второй дробной дистилляции нашего напитка из боярышника, который мы делаем уже третью неделю. 3 литра у меня здесь после первичной перегонки получилось. Ну и сейчас запускаем второй. Так, здесь все барботит, как всегда, с X-Line. Отбор голов идет, вот температура 76,4 примерно. Ну и покапельно. Так вот оно все капает. Сейчас отберем, будем голову отберем, будем к телу переходить. Давайте понюхаем головы, как они на вкус, да, на вкус и запах. Ну, ацетона в них, конечно, полно. Но уже какой-то фруктовый ароматик такой ощущается. Ну что ж, друзья, 75 миллилитров голов я отобрал. Дальше уже по запаху идет чисто спирт. Соответственно, вот если я планировал где-то 60, то получилось чуть больше. Поэтому всегда ориентируйтесь на свои чувства, да, то есть на запах. Есть идея попробовать вот этот самый головной спирт, ацетон, в биокамине. Я чуть с краешку налью. То есть, если я покупаю специальную смесь для биокаминов, то здесь решил попробовать использовать вот этот. Одной рукой чуть неудобно. Сейчас я спичку зажгу и включу. Давайте пробовать. То, что он будет гореть, я не сомневался. Интересует лишь, не будет ли подгорать вон та ткань, которая внутри как вата по типу. Ну что, друзья, в принципе, тут погорело у меня чуть-чуть. И ничего такого не случилось. Соответственно, я решил, в принципе, все, что осталось, 70 миллилитров, залить на протяжении всего камина. Сейчас тонкой струечкой по чуть-чуть я это сделаю. И поджечь. Запаха никакого я не услышал.
Поэтому протестим еще одно из применений вот этой вот головной фракции, да, кроме розжига для углей, там, для костра, кто-то вымывающую жидкость в автомобиле использует, заливает, кто-то там, я не знаю, как растворитель краски, может быть. Я же вот решил еще вот так попробовать. Вот, пошло, горит. Сейчас я выключу свет. Ну и смотрите, какая красота. Давайте чуть-чуть отодвину. Дальше. Тепло пошло. Натуральное тепло, за что я и люблю. Как бы живой огонь. Видите, чуть вспышка была. Это из-за того, что мало горючей смеси я залил. Обычно миллилитров 200 надо, тогда он и дольше горит, и более активно. Но вот эти вспышки, они придают особый, так сказать, антураж, особую красоту. Что ж, идет отбор тела. Здесь в темную бутылку, наверное, не видно, но вон струйка бежит. И я набрал уже 100 миллилитров, ну и видите, 94 градуса как бы спиртуозности. Ну что ж, друзья, вот в принципе что получилось. Где-то около литра 200 напитка. Я разбавил его с водой. Вот сейчас вот процесс смешивания заканчивается, помутнение уходит. Вот получается какой выход, да? Небольшой совершенно. Сахара там не так много оказалось. Долгожданный момент дегустации. Значит, по запаху легкий фруктовый такой аромат. Тонкий-тонкий, то есть ненавязчивый. Где-то в глубине. Самогонных ноток такого ничего не чувствую. Именно фруктовый. Не скажу, что прям это боярышник, но какой-то фрукт. Пьется мягко. Фруктовый аромат есть. Есть легкая горчинка. Она как бы ощущается. Но приятная горчинка. Возможно от того, что крепость, да, 40 градусов. Вот. Ну, в общем, ушло даже не поморщился. Даже не совсем понял, что я выпил. Вот так вот налей совершенно невозможно сказать. Но напиток достойный, к Новому году вообще шикарный. Так что я считаю, что напиток получился. Всем добра, всех с наступающим Новым годом.